Ми продовжуємо програму. Новий день на телеканалі Миколаїв. 9 липня у суботу у Миколаєві відбудеться матч гра вищої ліги чемпіонату України з американського футболу. Учасники гри Вікінги Миколаїв і Дельфіни Маріуполь. І сьогодні з цієї нагоди ми запросили до нашої студії президента Федерації американського футболу Миколаївської області Володимира Козлова. Доброго вам ранку. Я вже бачу, ви підготувалися. Ну, так, да, діло командної форми. Добре, а морально? Морально готують. Це в принципі одна из принципіальних ігор в чемпіонаті, тому просимо всі сили на победу. тем Тим більше буде домашній матч. Розкажіть, будь ласка, про команди. Про команди суперника в даному матчі, про вашу команду, в якому вона стані. Представте голов... головних, чи всіх гравців. Отже, в якому. давайте про команди. Значит, первая команда – это команда «Соперник», «Азовские дельфины», город Мариуполь. Команда имеет большой опыт, старше команда, чем наша. Раньше выступала в первой лиге, в высшей лиге. Мы только вот первый раз заявились в высшую лигу Украины, существуем три года. То есть соперник довольно серьезный? Соперник серьезный, конечно, как и все соперники у нас в нашем чемпионате. А, предстоит непростая не игра. В принципе, думаю, матч будет интересный. Зрелищный. Вам страшно? Нет, не страшно, конечно. А, матч будет зрелищный. Я думаю, зрители порадуются. Но ну, и мы готовы показать хорошую игру. Хорошая игра будет. Кто будет их хорошую игру? А, ну, конечно же, я надеюсь, что игру поведем мы мы будем вести и задавать темп этой игры. Команда наша существует уже три года. В прошлом году мы играли в первой лиге, сейчас играем в высшей лиге Украины. Идем неплохо, и сейчас матч будет принципиальный, так как с дельфинами у нас одинаковое количество очков в турнирной таблице. В принципе, Ты серьезно. В принципе, да, я настроен серьезно, и на члена нашої Команда у нас сплоченная. Сейчас команда наличия около 30 игроков. То есть все ми серйозно готовились до сезону, провели уже ряд сезонных игр и от подошли наконец игре домашней. У нас є фрагмент однієї игр вашої команди. Можемо подивитися зараз, якщо е, покажуть так. Можете прокомментировать, что это было за Это игра? тоже игра была с а, Азовскими Дельфинами в прошлом году. Так, это будет в ответ Чемберлену. В прошлом году мы победили, это тоже была домашняя игра. А, матч проходил на стадионе Тимвод, в центральном районе. Спасибо болельщикам, что пришли. Была, а, скажем так, не очень теплая погода. А, Але вам, болельщики... Вы не замерзли, я бачу. Нам было жарко на поле. Що е, в цій грі ви помітили такого? Якісь моменти, що врахуєте тепер в е, новому сезоні? А, якісь ну, е, а... щось треба підтягнути, над чимось попрацювати, якісь помилки були е, у вашої команди у її гравців? Вболівальник я бачу, підготувалися добре. Ну так да. Ну, скажімо так з командою, вже і знакомий. знаем, как эта команда будет играть, разработали определенные схемы комбинации, как будем противостоять этой команде. Есть у нас свои приемы, уже отработанные приемы в этом чемпионате. Да, будете отвлекать их болевальные Да, есть у нас группа поддержки, которая ну, больше работает со зрителями, ну и, конечно же, нам помогает на поле. Вот. но Ну, как бы, в принципе, определенных схем Каких-то, чтобы победить дельфинов, нет. Будем играть. Будем играть сильно, серьезно. Надеемся на победу. Как вы психологично налаштовываетесь на перемогу? Есть какие-то а, Ну, конечно. Но у каждого, я думаю, есть свои традиции, настроения перед игрой. А перед игрой у нас а, проходит тренировка, где мы отрабатываем, оговариваем основные моменты, что будем делать завтра. Вот. Ну и каждый, конечно, настраивается перед игрой. Кто-то смотрит фильмы, кто-то слушает музыку, кто-то просто находится со своими мыслями. А непосредственно перед игрой, после разминки, собираемся, обговариваем. Один из капитанов проговаривает речь, этим самым настраивая всех игроков, и мы уже с запалом выбегаем на поле. Зрозуміло, але звичайно, психологічний настрій це один із головних чинників перемоги. Але все ж таки, мабуть, фізичний стан і тренування на першому місці. Розкажіть, будь ласка, шлях ось до перемог, як проходить підготовка до матчу, і які проблеми, з якими проблемами ви стикаєтеся? Конечно, самое главное это подготовка. Подготовка и физическая, и моральная. То есть, если мы готовы физически, то не факт, что мы можем нормально, морально подготовиться, а выйти на поле. Но прежде всего, конечно, это подготовка, это отработка комбинаций, физическая подготовка игроков. То есть мы сейчас занимаемся, тренируемся на стадионе молодежный в Корабельном районе скажем так, нелегко было начать подготовку и игры у американского футбола в городе Николаеве. Очень большая проблема с полями у нас. Полей немного и директора полей или же хозяева частных полей не хотят идти к нам на уступки, не хотят разрешать играть у себя на полях. Вот. Нашли тут в корабельном районе стадион молодежный, где в принципе есть неплохая база, тем более сейчас там появился новый директор, который в принципе начал заниматься стадионом, до этого стадион был в очень плохом состоянии. Есть тренировочное поле, есть поле игровое, есть поле для зимних тренировок, потому, потому что тоже большая проблема, зимой на улице не сильно позанимаешься, поэтому нужна база, которая для зимних тренировок. И, конечно же, это отдельно тренировки физической формы, то есть в тренажерных залах мы также занимаемся либо вместе, либо отдельно. Как бы это тоже часть, часть тренировок. я так понимаю, через терні до треба долати чимало перешкод и свои своє прагнення перемоги так, чтобы выйти, просто давить выйти на пол и то проблема. Ну да, вот как бы организация домашней игры это не просто, это нужно договориться в управлении спорта. Хорошо сейчас пошел к нам на уступки начальник городского управления спорта Машкин Олег Валерьевич, помогает нам в этом. Плюс хорошее отношение у нас с корабельным стадионом молодежный. Вот. Но хотелось бы просто принимать команды на всеукраинском уровне, как мы играем на высоком уровне, то есть предоставлять хорошее поле с зеленой травой, либо искусственной, либо натуральной. А также самые такие мелочи, как раздевалки, душевые кабины, комментаторские трибуны. То есть это все тоже важно для нас, чтобы повышать уровень футбола в Украине и как бы развивать в общем спорт в Украине. Зараз відбувається чемпіонат світу з футболу зі звичайного футболу. Mm -hmm. і е, Продемонстрував нам як воля до перемоги навіть маленької команди з маленької країни може творити дива, і е, ми зрозуміли, що випадковості власне не бувають, тому що там мало не кожен е, мешканець Ісландії. Займається спортом і мало не з дитячого садка чи з пелюшок долучають до спорту е дітлахів, тому виростають і гарні гравці. Тож, і ось і в даному випадку, якщо є хороша команда, так, є чудова можливість і нагода підтримати її, то чому б це не зробити, навіть піклуючись про покоління. До речі, про молоде покоління. Чи є у вас послідовники? Бо ви дорослі вже. Да, у нас команда взрослая, одна из наших направлений это команда группы поддержки, черлидинг. девочки там занимаются, поддерживают нас на поле, танцуют. И также вот с этого года мы начали развивать детскую секцию «Флаг футбол», это бесконтактная версия американского футбола, совместно с нашими партнерами «Джим стайл» в Соляных, в центральном районе мы начали проводить тренировки детей по флаг футболу. То есть мы готовим себе подрастающее поколение, смену и новые силы для нашей команды. Будем бажати вам успеху, тримати за вас кулачки під час игры, а вы можете запросить наших зрителей, уболевать за вас. Нагадайте, где, когда и Значит, в эту субботу, 9 июля, на стадионе «Молодежный» в Корабельном районе будет проходить игра. Будем играть мы, викинги, команда города Николаева, команда города Мариуполь. Время 13.00. Приглашаю всіх, хто любить спорт, знайомих з американським футболом, просто весело провести выходные. буду рад всех видеть. Весело і спортивно та бадьоро провести да. вихідні. Дякую вам, бажаю успіху, наснаги і, звичайно, перемоги. звичайної перемоги.